Погодьтеся, що у нас в Запоріжжі не часто останнім часом проходять які-небудь світські заходи, але це не говорить про те, що в нашому місті немає місця святу. Одним з приводів виснути своїми прикрасами і вигуляти брання та в один з суботніх квітневих вечорів, на який зібралися гості, друзі і клієнтки дизайнера Ангеліни Данченка, яка за три роки встигла не лише завоювати симпатію довіру запорізьких модниць, але й досить переконливо заявила про себе на всіукраїнському рівні. Презентація новій літньої колекції пройшла в одному з банкетних залів ресторану Four Points by Sheraton. Організаторами дефіле виступило модельне агентство Image Center. Ексклюзивні прикраси з напір дорогоцінних і дорогоцінникамені були надані Ганою Лішевською минулому десідкою, а в даний час мешканкою Лос-Анджелесу. Нових колекцій від Ангеліни Данченка запорізький бомон завжди чекає з нетерпінням. В першу чергу, тому що це завжди 100% попадання в тренд. Це завжди бездогана якість і розкішні тканини. І всі ці речі дивним чином завжди прекрасно сидять на фігурі. Не стала виключенням і нова літня колекція, яка за тиждень до запорізького показу була представлена в Дніпропетровську, де отримала перше місце як краща колекція передепартем. я показала коллекцию, весеннюю коллекцию для наших клиентов постоянных. Она очень позитивная, очень весенняя, очень легкая, молодая, такая э, нежная в то же время. Видите, как будто бы вот, как цвет молодой травы, совершенно все, все свежее, воздушное. Сегодня очень много было майк, расшитых поеткой, э, был шелк, шифон, э, была, э, был твит. Все очень теплое, мягкое. Мы по почувствовали удивительное сочетание и удивительную гармонию. Ангелина очень э, талантливый дизайнер. И каждый раз она преподносит нам вот такие подарки. А сегодня подарок был весенний. И мне кажется, что глядя сегодня вечером на эту коллекцию запорожца, завтра с утра вас ждет удивительная весна. Если говорить о другой стороне немножечко такой скрытой тайной, то зеленый – это антипод красного. Может быть, в обществе так много назрело агрессии, что захотелось эту агрессию убрать и смягчить сердечности. Такие вещи часто очень бывают интуитивные абсолютно. сравнить показы, которые происходили там в Киеве на Украине на Fashion Week, в Одессе, на Одесса Fashion Holiday, в Днепропетровске, вот мы показывали да, неделю назад. Если честно, это очень необходимо для дизайнера. Это показ его работ, это показ то, на что он способен, как он может играть с тканью, работать с тканью, что он может сочетать, да, какие фактуры. Ну а ми з нетерпінням чекаємо нових колекцій Єрини Дальченка, про які з задоволенням розповімо вам в нових модах рубриках. І бажаємо її успіху на найближчих показах в Одесі і в Новосибірську. У нас на сегодняшний момент есть общественная организация, да, которая ведет плотные переговоры с городом по Одессы. Одесса. Это город Марсель, Франция. Мы с ним сотрудничаем, мы не первый раз привозим французских дизайнеров. В этот раз к нам приезжает как раз человек, который представляет текстильный альянс Юга Франции, а Никара, есть такая дама, которая отбирает на самом деле через нашу организацию, через Одесса Fashion Day, дизайнеров, которые будут в дальнейшем показаны в шоу-руме в городе Марсель. Ну и плюс мы сами, в принципе, где-то через неделю-две, мы просто сейчас не говорим об этом, открываем в Одессе одноименный шоурум где мы хотим, в том числе, если Ангелина согласится, выставлять уже непосредственно наших да, дизайнеров, но дизайнеров из Днепропетровска, Запорожья, Одессы, не киевлян. Благодаря вам и нашим СМИ, собственно говоря, все наши дизайнеры становятся известны с каждым днем. Приезжайте в гости. А если вы планируете відновити свой гардероб моделями из новой коллекции, або замовити эксклюзивное броня по авторских эскизах, Працю відвідати ательє мастерню Ангелины Данченка, яка знаходиться за адресою вулиця Перемоги, 48.